А вообще, у вас какие-то учения проходили, пока вы там жили, проживали? Вообще, ни разу с автомата не выстрелил. Вот это в армии служил в стройбате, ни разу не стрелял. Я думал, может, тут хоть что-то покажете, что это ни хера. Оружие половина ржавое, смотрю. Там был типа снайпер. Ну какой снайпер? Они как эти звания выдавали? Ты водитель, ты снайпер, ты стрелок. Тот водитель говорит, у меня ни машины нет, я водить не умею, говорит, я не могу быть водителем. Я никогда не стрелял. Тот снайпер говорит, у меня зрение не очень, говорит, у меня это, ну, слабое зрение, какой снайпер. А у него ржавая эта винтовка еще, вот, с этого, 41-го года, что Мосина. Такие вот, кино такие еще показывали. Ну такое, комедийное с одной стороны, армия, то глянуть на это все, это же ужасно было. Мы сами с этого все смеялись и удивлялись, как это возможно. Это нас пусти, как оно и получилось, это нас перебьют как цыплят, да и все. Мы не солдаты, мы не умеем этого делать. Мы не мотивированы даже, не говоря, что мы там солдаты. У нас нет даже, у меня лично точно не было мотива быть солдатом ОМР. Потому что я смотрел украинские новости, я все прекрасно понимал эту брехню, которая происходит. У меня не было никакой цели сюда идти. Алло. Это я, Свет. Да я в тюрьме. Я в тюрьме в Украине сижу. Слышу, Свет. Димка там в порядке как? Димку не забрали? Нормально. А? Все нормально. Не отпускай его никакими этими, слышишь? Прячь куда хочешь, блядь. А где именно, Серега, где именно? Я в Днепропетровске. В тюрьме. Днепропетровске? Да. Это занесло. Если пойдут, это пиздец. Это смерть, понимаешь? Я просто выжил, а вообще нехуй там делать, понимаешь? И Димку никакими. Они там тюрьмой пугают. Хай лучше тюрьма будет, чем, блядь, смерть. Ну и нахуй. Вот это такое. Ну, слушай, а раньше немножечко сказал, да? Ну, ничего не говорят, не знаю. Слава Богу, хоть так связь появилась. Ты, главное, там Димку береги, блядь. Я каждый день молюсь. Я тоже. Ночами. В общем, все. Все нормально. Это пидорасы. Они, блядь, с нами так поступили. Они нас убили просто нахуй. Эти сволочи. Все, Свет, пока. Я рад тебя слышать, что все хорошо.